И снова всем добрый день, вы на канале Шитие Мое, меня зовут Оля, и сегодня я поняла, вернее убедилась в том, что хомяк во мне жил, живет и будет жить. Снова я купила ткани, вернее заказала, в этот раз снова на Валберес. Буквально в предыдущем видео я показывала вам, по-моему, было трикотажа, очень классных, причем совершенно разных между собой, совершенно не похожих. Две тканьки, которые мне подарили на мой день рождения, и одна кожа была. Сегодня у меня тоже здесь два трикотажа, одна костюмка, одна мелкая, неровная, неправильная, скажем так, гофре, но очень классная ткань. И даже есть ткань для кухонных полотенчиков. Ну и кое-что тут еще. Покажу обязательно. В общем, что хочу сказать насчет ткани. И это ткань того же продавца, что и в предыдущем видео. Это Денисов АЕ. Ссылочку я оставляла под предыдущим постом в телеграм-канале. Под этим постом также в телеграм-канале я оставлю ссылочки и на эти ткани. Здесь уже будет не одна ссылочка, потому что продавцы разные. Что хочу сказать по качеству. Девочки, иногда бывает такое качество, по низким ценам совершенно качество просто вау, я бы сказала, да, очень приятное к телу, очень хорошо носится, да, то есть износостойкость хорошая. И я хочу сказать в пользу вот этого продавца на Валберес, это Денисов АЕ. Я хочу сказать, что у него вот, я сколько покупала у него тканей, они все просто классные. Вот, допустим, трикотаж. Опять мне сегодня пришло от него два трикотажа, и они совершенно разные. В предыдущем видео я показывала ткань, то есть трикотаж, который похож на тонкий, мягкий, нежнейший джерси. У нас, кстати, в магазине, хочу сделать акцент, джерси продается. Он никак не называется иначе, как джерси, но ткань не просто форма держащая, а наколом стоящая. Что касается масла, вот эта ткань больше похожа на масло. Я еще вернусь к этим тканям, обязательно покажу и расскажу о них. Но вот немножко хочу просто как для сравнения, да. Что касается масла в наших магазинах, качество этой ткани оставляет желать лучшего. Причем цена больше, наверное, в 2 раза, чем вот эта цена, чем вот у этого магазина, у этого ИП на Валберес. У нас ткань масла, она, во-первых, блестит, лоснится. Ну, не всем это нравится, да, ну, еще смотря, наверное, для чего мы берем это масло. Оно очень рыхлое, то есть оно очень тянется, и оно более рыхлое, чем вот эта ткань. Что еще? Оно очень тонкое, настолько тонкое, что оно прозрачное. Неважно, какого цвета вы берете, оно просто, если, допустим, из него шить что-то облегающее, то оно прозрачное. Я вообще не советую из того масла, что у нас продается, шить облегающие изделия. И оно очень тяжелое при этом всем. Теперь давайте покажу и расскажу о тканях, которые я получила. Повторяю, эта тканька, она очень похожа на тонкий, мягкий, бархатистый, нежнейший джерси. Я сейчас покажу его принт обязательно. Вот такой принт, символ 25-го года. Да, тут змеиный такой, змеиная чешуя. Вот на ощупь очень приятная, прям вот невероятно. Кстати, вот она ширина, вот она. Вот так длина, то есть вот она кромочка. По длине она тоже тянется, очень упругая ткань или полотно, очень упругая и легко восстанавливается. Не деформируется практически рисунок при растяжении. Также и по ширине очень легко растягивается и легко восстанавливается. Здесь получается, значит, смотрите, с одной стороны кромки вот такой темный рисунок, то есть можно вот так расположить, да, можно вот так расположить платье вообще в принципе, если это будет платье. Здесь, по-моему, 2 метра, но мне кажется, даже больше. Вот так можно расположить платьишко. Я вот сейчас на себе не вижу, но потом, когда буду редактировать, буду смотреть уже, буду сама сравнивать. Вот так можно расположить, да? Вот это тут можно по центру расположить. Или наоборот вот так. То есть уже фантазировать, это ваше дело, да? Можно вот так или
Вот так. Я вообще люблю, когда вот такие принты, да, когда можно поиграть с тканью. Очень люблю. И ткань, кстати, да, она тяжеленькая, но не настолько. То есть, если, допустим, вы будете шить облегающее платье, ну, какое-нибудь вот такое по фигуре, да, не обязательно его шить прям вот прям в натяжку, и ткань не будет казаться тяжелой. То есть она будет хорошо сидеть на фигуре. Что касается этой тканьки, про этот принт сказала, все сказала. И эта тканька, она такая, я надеюсь, видно, она с очень интересным принтом. То есть мой любимый принт «Зверье мое». И здесь еще какие-то соты, полосочки из сот. Я думаю, видно, надеюсь. В общем, полосатая такая тигра. Вот как-то, не знаю, вот такой вот смешанный принт можно расположить, опять же, вот так. Можно поиграть. Я сейчас посмотрю, что у нас тут с растяжимостью. Очень хорошая растяжимость. И обратите опять внимание, что очень хорошо ткань восстанавливается, то есть не рыхлая. Что касается длины, я бы сказала, что тянется она тоже хорошо, но чуть меньше, чем в ширину. Но, однако же, если, допустим, платьишко вот такое какое-нибудь шить, можно и так. Можно как-то расположить, допустим, верхнюю часть, например, вот это вот будет летучая мышь, да, допустим, верхняя часть до линии талии. А от линии талии вот такой идет вот такая вот юбочка, юбка-карандаш. Кстати, такой фасон хорошо подойдет для тех, у кого пышные бедра. Наверное, мне нужно наоборот, вот так располагать юбку, а вот так располагать лиф. То есть, потому что у меня обхват груди больше, немножечко, но все-таки больше, чем обхват бедер. Так, ну здесь я тоже предполагаю, что здесь 2 метра, так, на глаз. Не буду проверять, потому что даже если там где-то что-то не хватает, хотя я в это совершенно не верю, потому что достаточно совестливый продавец, поэтому не буду проверять. Я думаю, что даже больше. Смотрите, эта тканька, это уже другой продавец, наверное, я сейчас посмотрю. Нет, тот же самый Денисов АЕ. Очень приятно, потому что это совершенно другая история. Кстати, вот так у нас ширина, вот так ширина. А цветы располагаются вот так. То есть тут по веточкам видно, как располагаются цветы. Я сейчас вот так покажу, чтобы было видно. Вот они, веточки. Да, ну и в принципе направление цветов. Можно платье сшить вот как-то вот так. Вот здесь, кстати, можно играть вот что-то со симметричностью, да, чуть-чуть в бок, допустим, цветочек бросить. Или наоборот по центру. Или я не знаю, можно, конечно, его так, наверное, расположить, но тут уже нужно будет смотреть. Тоже здесь 2 метра ткани. Что касается... Кстати, ткань похожа на Барби, но она немножко мягче, немножко тоньше, не светится. Так, сейчас я вот эту вот уберу, бумажечку, бумажульку, и вот эту. И посмотрим на растяжимость. Она есть здесь, есть эластичность. Вот такая вот она достаточно такая упругость, я бы сказала, упругая эластичность. И по длине то же самое. То есть она без стрейч, но я бы не советовала из такой ткани шить облегающие изделия. Из нее получатся классные блузки, рубашки, какие-то прямые или асилуэта платья. Ну что-то такое легкое, потому что сама по себе ткань, она, во-первых, принт у нее такой самодостаточный, то есть не нужно здесь ничего мудрить. Так, по длине, я думаю, опять, ну, чуть-чуть больше. Но я уверена, что чуть больше 2 метров. Что касается тяжести ткани, она действительно мягкая, она струящаяся, при этом она такая тяжеловатая. Ну, то есть, ну, классно. Не такая прям тяжелая, как, знаете, вот не такая, нет. Вот она умеренно тяжеловатая. Далее у меня осталась одна тканька, которая для нарядов. Она, конечно, мне немножко запоздала. Я хотела ее пораньше. Я хотела из этой тканьки
сшить наряд на день рождения. Нового года, я еще раз говорю, у меня не будет в этом году. Я буду у телевизора справлять, поэтому не буду ничего шить. Но я думаю, что все-таки у нас праздники в году, праздников много, поэтому что-нибудь я обязательно себе сошью. Нет, ну пусть лежит до следующего Нового года. Она будет лежать и кушать не просить. Я хочу подойти поближе и показать вот эту красоту. Я не рассмотрела эту красоту на сайте. А здесь, посмотрите, мало того, что это гофре, я надеюсь, это видно, вот здесь вот будет видно, оно такое неправильное гофре, ну, то есть неровное, да, это даже, наверное, не гофре, это, наверное, жатка больше. Вот такая вот жатка. Очень классно, мне вот этот эффект как раз и понравился. А во-вторых, посмотрите, такое ощущение, что это гипюр, да, гипюр на какой-то подложке. Смотрится просто супер. Ткань достаточно тоненькая, она немного светится, она очень классно сверкает. Ну, я сейчас даже вот на себя, наверное, приложу платье, блузку. Вот интересно, мне сейчас уже можно платье по фигуре шить или пока еще лучше футлярами обходиться. В общем, я пока не знаю, но смотрите, какая красота. Смотрите, какая красота. Ой, какая красота. В общем, я в полном восторге. Спасибо ИП Денисову АЕ. Ну и давайте перейдем на нашу кухню, скажем так. Вот такие пришли тканьки. Это вафельное полотно. Хотя, знаете, мне сейчас очень трудно выговаривать это слово. Вафельное полотно. Если вам столько же лет или плюс-минус, как мне, то вы знаете, да, что такое вафельное полотно и какое оно было раньше. Оно прям вот чувствовалось, вот эти вот вафельки или соты, или вот эти вот ячеечки, они прям чувствовали. Сейчас это, ну вот что-то такое шершавое и все. То есть как бы даже я бы не сказала. Причем не только в этом магазине, вообще в принципе сейчас такая ткань, вафельное полотно, оно вот так вот выглядит. Везде. Хоть за какую цену ты берешь. Ну и ладно. В общем, что я делаю обычно? Я делаю двухстороннее полотенчико. Я не люблю, когда с одной стороны так, а с другой так. Я делаю вот так вот двухстороннее. Делаю, ну, практически вот такой вот, наверное, видно, да? Вот примерно вот такого размера. Тут еще нужно постирать его и посмотреть, насколько оно сядет. Я сшиваю вот так, естественно, на изнанке, оставляю небольшое место, выворачиваю. Место обычно я оставляю вот здесь в уголочке, выворачиваю, потом вот сюда вшиваю уже петельку. То есть вот через это место вывернула, петельку вставила, вот здесь зашила, все. И у меня двустороннее полотенчико. Единственное, что я еще делаю, это делаю вот так вот строчки, или как это вот называется, строчу раза два так и раза два так, чтобы оно у меня вот, ну, было удобно вытирать и не расходилось. Вот получается у меня здесь будет примерно на сколько? Ну, на 4, наверное, полотенчика хватит. Тут еще, я еще раз говорю, после стирки, как оно сядет. Что-то такое гудит, не пойму, на улице, что ли. После стирки, насколько оно сядет, не знаю. Вот нужно будет постирать и уже определиться, 4 будет полотенчика или 5. Вот это я взяла просто для разнообразия. У меня кухня как бы, да, у меня есть вот такой цвет на кухне, есть вот такой цвет на кухне, белый цвет на кухне. В общем, цвета подходят. Ну и, конечно же, черные. У меня там сушка, плитка черная, наверное, у многих есть черная. Ну, или у кого-то белое, у кого-то черное, да, такие цвета. Ну, и это я просто не смогла пройти мимо вот этих сердечек. То же самое я сделаю двойные полотенчики. Повторяю, я не люблю, когда с одной стороны вот это белое пятно, а мне нравится именно, когда полотенчики двусторонние. Ну, все равно, я вот как привыкла, так привыкла. Уже, наверное, много лет так шью. Так что тканьки это тканьки, но у меня есть еще два. Ну, это можно сказать один.
еще одна покупочка. Вообще, в принципе, наверное, я не знаю, как другие, а я часто страдаю от того, что у меня нет подходящей пуговицы. И что я купила? Я купила набор для обтяжки пуговиц. Этот набор, то есть эта пуговица у меня, по-моему, сантиметр, нет, 1,2. Вот так, или 1,3 шириной. Ну, мне как бы маленькие пуговки не нужны, поэтому я думаю, мне вот такие. И, конечно же, матрица, да, или как он называется, установочная штучка. И еще один набор, но тут просто шикарный набор для, может быть, курток, пальто. То есть, ну вот я решила, ну тут прям много пуговиц, вот такой шикарнейший набор. И, естественно, для него и матрица для этого набора. То есть вот все прям, все как надо. Я сначала увидела вот это, я была просто в шоке, но я решила, что пусть будет. Я такой, в принципе, и хотела, когда заказывала. Потом я уже вспомнила. Потому что, да, я себе шью пальто. Иногда там куда-то еще нужно. Ну, то есть крупные пуговицы тоже нужны. Представьте, насколько мне этого хватит. Вот этой коробочки. И вот это. Ну, вот это уже как бы больше там и на блузки, и какие-то, ну, наверное, 1,2, ну, плюс ткань будет где-то 1,5. Это, конечно, многовато для блузки. В общем, пусть будет. А может и не многовато. А может, я так хочу. А если, допустим, пуговица будет из той же ткани, что и блузка, она не будет казаться большой. А вот маленькие пуговки я не люблю. Поэтому я взяла именно такие, такого размера. Но я не ожидала, что это настолько много. Настолько много. Есть тут сколько количества я взяла? Я просто 500 пуговиц. 500 пуговиц. Представляете, сколько? Насколько это мне нужно? Можно. В общем, сегодня мой внутренний хомяк, как обычно, остался доволен. Еще знать бы, когда я все это буду шить. Вообще у меня есть кое-какие идеи. Я, наверное, буду шить. Естественно, это все будет повседневным, ну, кроме вот этого, да. Это, наверное, я отложу, может быть, к следующему году или к какому-то другому празднику. Может быть, кто-нибудь куда-нибудь пригласит, и я сошью для себя какое-то шикарное платье. Из этого буду что-то такое повседневное шить. Вот представьте, вот такая красота будет у меня повседневная. Дело в том, что у меня, я уже говорила, не будет Нового года, иначе я бы сшила целых 2 наряда еще и показала бы, конечно же, вам, и сшила бы, то есть сняла бы мастер-классы. Но мужа отправили в командировку на Новый год, на новогодние праздники. Он уже сейчас там и будет дома только 4 числа, 4 января. Поэтому, а у мужа день рождения 31 января, поэтому было бы 2 наряда. Мы так с подружкой всегда, она приходит к нам в гости со своим нарядом, в одном наряде, другой наряд с собой. Уже много лет так мы с ней балуемся. То есть, ну вот, ну шьем мы, ну что делать? Мужчины наши покупают, разрешают нам все вот эти вот мелочи, да, а мы шьем, и мы просто получаем с ней удовольствие. Она приходит ко мне, я здесь переодеваюсь, у меня тоже всегда 2 наряда. На день рождения мужа 1 наряд, на Новый год другой наряд. В общем, вот такая вот история. В этот раз мы будем 6 числа, 4 числа мой муж приезжает, 6 числа дети сделали подарок, мы будем кататься на снегоходах. Туда наряд не нужен. Может быть, какую-то куртежку надо сшить будет, а так, в принципе, наряд не нужен. В общем, на сегодня я с вами прощаюсь. Всем желаю новогоднего классного настроения, побольше классного, сверкающего, пушистого снега и елочку обязательно живую дома. Кстати, господи, какая на них цена, просто как на золотую. Всем пока.